Как установить арт-плиту и не облажаться? Первое, самое важное, это правильный замер. Вы спросите, для чего это нужно? А я вам отвечу. Для того, чтобы правильно рассчитать размеры арт-плит. Значит, что это у нас такое, ребята? Это шуруповерт. Вообще наши плиты неубиваемые. Но если вдруг вы повредите каким-то образом, там, я не знаю, ударили, там, кто-то уронил там вдруг с 5-го этажа там, или что-то еще, есть ремкомплект. Вы легко сможете с этим справиться, подкрасить, подмазать и подреставрировать. Теперь переходим к крепежу. Обязательно фиксируйте плиты с помощью саморезов или дюбелей. Это обеспечит надежность и долговечность вашей установки. Если у вас возникли какие-то вопросы, у меня есть коллега Роя. Она вам на все ваши вопросы обязательно ответит. И обязательно подпишитесь на нас в телеграм-канале по-братски.